Праздничная литургия в Каманах, посвященная Дню перенесения мощей святителя Иоанна Златоуста в Константинополь, началась с самого утра. Внутри монастыря немноголюдно. Сюда пришли постоянные прихожане храма. Об этом празднике знают немногие. Тем не менее, он является значимым для верующих. По словам настоятеля храма Игнатия Киут, этот день имеет богатую историю, которую православные христиане должны знать. Святитель Иоанн Златоуст любим во всем мире, почитается во всем мире и даже почитается католиками. Святитель Иоанн Златоуст получил самое лучшее образование того времени. Он выучил много наук, изучил почти все науки тогдашнего мира. Для чего? Для того, чтобы выделить рациональное зерно, то, что полезно для спасения души человеку, то, что спасительно человеку. Святитель Иоанн Златоуст и создал литургию, которую мы сегодня служили. Эту литургию служит во всем мире. Событие, о котором в этот день вспоминает весь православный мир, произошло спустя 30 лет после праведной кончины святого Иоанна Златоуста. По преданию, в 437 году в Константинопольском храме ученик Иоанна Златоуста, патриарх Прокол, молился и произнес проповедь с сожалением о том, что нет мощей Иоанна Златоуста в их кафедральном соборе. После этой проповеди люди во главе с патриархом обратились к императору Феодосию с просьбой о том, чтобы мощи Иоанна Златоуста из города Каманы, где умер святитель, были перенесены в Константинополь. Вы знаете, когда прибыла сюда духовная миссия из Константинополя, чтобы перенести мощи, было чудо. Мощи отяжелели, и ни 10, ни 20 человек не могли поднять, перенести мощи святителя. Поэтому была создана специальная комиссия, раздумывали, что же делать. И император написал покаянное письмо на имя святителя Иоанна Златоуста. В этот момент, после прочтения этого покаянного письма, мощи стали легкими и сделали новый саркофаг, потому что этот саркофаг очень тяжелый, не пригоден для транспортировки. И в новом уже саркофаге его перенесли в Константинополь. Настоятель Каманского монастыря Игнатий Киут после праздничной службы рассказал собравшимся об Иоанне Златоусте. При жизни за смелое обличие пороков, царивших в Константинополе, Иоанн Златоуст множество раз подвергался ссылкам. Его последней обителью стала Абхазия, где он и принял свою смерть. Также Игнатий Киут рассказал, что в IX веке на праздник в честь перенесения мощей святителя Иоанна Златоуста были написаны церковные песнопения, которые исполняются и по сей день. Сариа Смыр, Саида Гухава, Абхазское телевидение.